Уважаемые коллеги, добрый день. Сегодняшняя лекция посвящена обструктивному апноэ сна у детей. К сожалению, эта проблема последние годы усугубляется. Если раньше практически всем детям повально удаляли аденоиды и миндалины, ну, если были на то какие-то показания, то сейчас, я думаю, знаете, такая обратная волна, то есть давайте никому ничего не будем удалять, мы будем лечить, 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 и, может быть, в конце концов вылечим. И, увы, врачи не всегда понимают, что та серьезная клиническая симптоматика, которая имеется у детей, обусловлена апноэ сна. И педиатры, лоры, неврологи, детские психотерапевты, обследуя ребенка днем, увы, еще раз, не всегда понимают, что клиническая симптоматика, связанная с психическими нарушениями, физическими нарушениями у ребенка, обусловлена не конкретными психиатрическими, неврологическими или прочими проблемами, например, а именно апноэ сна и нарушением структуры сна. Это состояние, характеризующееся наличием храпа, периодическим спадением дыхательных путей на уровне глотки и прекращением легочной вентиляции при сохраняющихся дыхательных движениях, что приводит к падению насыщения крови кислородом на фоне апноэ, и это в итоге подбуживает мозг и вызывает дефрагментацию сна. Как вы видите, достаточно частая проблема: 10-14% детей в возрасте 2-6 лет храпят, а приблизительно 2% всей детской популяции имеет апноэ сна. Ну, казалось бы, 2%, но давайте мы возьмем население Москвы. То есть, если мы интерполируем эти данные на все население, в частности, детское население Москвы, порядка 40 тысяч пациентов сейчас детей в Москве имеют апноэ сна. К сожалению, даже в Москве в большинстве своем не диагностированное и не леченное. Вот такой 1913 год. Классические аденоидные лица, слегка такое глуповатое выражение лица, большой нос, полуоткрытый рот. И да, очевидная ситуация с тем, что у детей аденоиды. Но если вы думаете, что только в 1913 году такие дети были, посмотрите 2003 год. Это пациентка, которую мы обследовали, 60 остановок дыхания в час. Причем аденоиды, миндалины, вы видите, третьей степени гипертрофии, сформированное аденоидное лицо. Дело в том, что когда у нас постоянно плохо дышит нос, у нас открыт рот. Мышцы тянут нижнюю челюсть вниз и кзади, она так и растет вниз и кзади. Формируется маленькая смещенная нижняя челюсть, скученность зубов. Чем дальше сдвигается нижняя челюсть кзади, тем более тяжелая ситуация с нарушениями дыхания во сне. Клиническая картина – это храп, остановки дыхания во сне, беспокойный сон, ночная потливость, энурез, гиперактивность, дефицит внимания, дневная сонливость, задержка физического развития и академическая неуспеваемость. И далеко не всегда родители и врачи понимают, что эта симптоматика может быть обусловлена апноэ сна. Вот вам история болезни ребеночка. Я, собственно, на клинических примерах покажу. В 9 месяцев начал храпеть. С 10 месяцев периодически его короткими курсами лечили, но в общем ситуация продолжала прогрессировать. В 1,5 года уже поставили диагноз аденоиды, нос плохо дышал. В 2 года удалили аденоиды, но уже продолжал сохраняться храп и появились остановки дыхания во сне. И давайте посмотрим. Ну, я спросил маму, а что с ребеночком? Вот то, что она говорит. В течение последнего года похудел на 2 килограмма, перестал практически говорить, постоянная сонливость, энурез, сформировалась деформация грудной клетки. Я попросил прислать видео, и с разрешения мамы я это видео вам сейчас покажу. Вот у нас попытки дышать у ребеночка, нереализуемые. Вот здесь трещат по ночам хрящики. Вот пошла вентиляционная фаза. Но после этого опять апноэ сна. То есть это циклические остановки дыхания во сне. И опять апноэ сна. А на это видео как реагировали врачи? Говорили, давайте подождем. Возможно, ребеночек перерастет.
Смотрела его масса врачей, это Калининград, порядка 10 врачей разных специальностей, включая педиатров, отоларингологов, неврологов. Ну и основная рекомендация была: давайте подождем, потому что не видели выраженных дефектов на уровне глотки. Но, видя эту ситуацию, я сказал, что это абсолютно точно апноэ, и ребенка привезли в Москву, научный центр здоровья детей. Ну, я договорился, и, кстати, даже надо отдать должное Минздраву, он оплатил поездку мамы с ребеночком. И мы видим эти данные, предоставленные Еленой Николаевной Латышевой. Обратите внимание, такой массивный раздвоенный язычок, особенность строения, и гипертрофия миндалин первой степени. В общем-то, местные врачи, видя это, говорили: не, оперировать не нужно. Но, так как есть очевидное апноэ, делаем полисомнографию. Ну, вернее, в центре об этом была сделана полисомнография. Обратите внимание, 5 минут развертка и 14 остановок дыхания за 5 минут. Обратите внимание, здесь тоже профиль сатурации за всю ночь, практически постоянно тяжелые десатурации. Если мы посмотрим суммарные данные, средние данные за ночь, 141 остановка дыхания в час при норме до 1 остановки дыхания в час. Максимальная длительность апноэ 37 секунд. Сатурация 89% средняя, а минимальная 58%, что практически вообще несовместимо с жизнедеятельностью. Синдром обструктивного апноэ сна тяжелой степени, а ребенку говорили: давайте подождем, пусть перерастет. Вспомните, что он перестал говорить и начал худеть. Естественно, после этого немедленно назначается операция, проводит ее Елена Николаевна, удаляются миндалины, подрезается язычок, вы видите, как увеличился просвет глотки, и через 2 месяца ребенок набрал уже 3 килограмма, исчезла сонливость, существенно улучшились когнитивные функции, то есть мама говорит, что он уже без остановки говорит, прекратился НРС, исчезла деформация грудной клетки. Ну, я бы сказал, такое почти чудесное исцеление. Давайте посмотрим видео. Вот уже такой пополневший ребеночек, грудная клетка, видите, уже деформации практически нет. И он совершенно спокойно спит. Делается полисомнография контрольная, и мы видим абсолютно нормальные параметры ночного сна и дыхания во сне. Сравнительные данные: исходно 141 остановка, осталось 0,8 остановок в час, норма до 1 остановки. Средняя сатурация минимальная, практически тоже идеальная. Ну и вот веселая компания. Юрий Юрьевич Русецкий, который руководит отделом в научном центре здоровья детей, Елена Николаевна, мама с ребеночком, ну и ваш покорный слуга на одной из программ. А вот через 2 года мама пишет: все у нас замечательно, ребенок растет, активный, развивается, умненький, видите, на утреннике, и она вышла на работу, она уже не могла работать, когда он там 3 года так задыхался, и вообще все прекрасно. А если бы мы такого ребенка не лечили? Давайте представим, что могло бы быть. И представим на примере конкретного пациента. 26 лет, маленький щупленький парень, невысокого роста, классическое аденоидное лицо, храп с 2-летнего возраста, аденотомия в 6 лет, указание на остановке дыхания в течение последних 15 лет, ему 26, напомню. И вот такие огромные миндалины. Тоже его масса людей смотрела, врачей, и в общем ничего толком ему не рекомендовали. Но делается ему холтеровский монитор, и там у него были перебои какие-то в работе сердца, выявляются паузы, то есть апноэ до длительности 3,5 секунды. Направляется он на консультацию аритмологу, чуть ли не с вопросом об имплантации стимулятора. И слава богу, грамотный аритмолог говорит: а это может быть апноэ, пойдите к сомнологу. Маленький, щупленький, худенький парень. И мы делаем ему ну еще, кстати, делают ему мониторирование АД, у него 26 лет, напомню, гипертония и дневная, и ночная. И давайте посмотрим его полисомнографию. Сейчас у нас пока еще апноэ, сейчас будет вентиляционная фаза. А еще он недавно женился. У него молодая жена. И она, конечно, тоже страдает.
Ну и вы видите, что здесь за 3 минуты у него 4 остановки дыхания, каждая где-то по 30-40 секунд. Это у него сейчас продолжается все еще апноэ. Естественно, назначается консультация лор-хирурга, проводится хирургическое лечение, удаляются эти миндалины, через 2 месяца мы также делаем контрольное исследование и норма. Но малорослый, щупленький, работает охранником в каком-то магазине, ну то есть в общем весьма недалеких когнитивных способностей, да, а ведь родители хотят воспитать, не знаю, нового Менделеева, а не получается, так как у этих детей постоянный дефицит внимания, когнитивный дефицит, и эти люди дети просто, увы, плохо учатся и не достигают того, что они могли бы достигнуть, если бы они нормально высыпались, нормально усваивали информацию и не было бы дефицита внимания. Вообще, если мы говорим о мировых гайдлайнах, то все они говорят, что если у детей есть аденотензилярная гипертрофия и тяжелая степень апноэ, то это абсолютное показание к максимально радикальной коррекции. Не надо ничего ждать. Риски всегда превышают здесь пользу от того, что сохранять аденоиды или миндалины. Ну, одни из последних рекомендаций, кому просто это интересно, рекомендую просто записать эту ссылочку. Нарушение дыхания во сне обструктивного генеза, как раз у детей от 2 до 18 лет. Пожалуйста, я думаю, и педиатрам, и лорам, которые занимаются детскими болезнями, тоже, я думаю, это будет целесообразно почитать эти гайдлайны. Вообще, я хочу сказать, я как-то наткнулся на исследование американской... английского Великобритании, одного из госпиталей Великобритании, и они просто дали статистику по хирургической активности. Там много статистики всякой было. И обратите внимание, что тонзиллэктомия была проведена у 1627 детей, ну за период определенный, там 7 лет, не так уж большая оперативная активность, но 61% детей имели диагноз нарушения дыхания во сне или синдрома обструктивного апноэ сна направительный. То есть по этому поводу детей оперировали. А когда спрашиваешь наших педиатров-лоров, скольких пациентов они направили на обследование или на операцию по поводу апноэ сна, как правило, 0. Ну или что-то около того. Увы, к сожалению, это еще раз одна огромная проблема, которая сейчас стараются не оперировать, но не понимая, какие риски могут быть у этого ребенка, если ты сохраняешь аденоиды или большие миндалины, у ребенка тяжелые, например, апноэ сна. Таким образом, тактика может выглядеть следующим образом. Если есть подозрение на апноэ сна, соответствующие жалобы, проводится полисомнография, ну или какие-то другие методы обследования. Если индекс апноэ выше 15, а помните, у нашего ребенка было 141 остановка дыхания в час, то это уже хирургическое лечение, то есть обязательно удаление аденоидов или миндалин. Если меньше 15, то есть средняя степень, то там есть терапевтическое окно. Нужно интенсивно лечить, применять достаточно долго кортикостероиды, лечить аллергию и так далее, и так далее. Удалось снизить ниже 5, то есть до легкой степени ниже, можно терапевтически вести. Если ребенок остался в пределах средней степени, то тоже нужно рассматривать хирургическую тактику. То есть, в общем-то, я сказал бы, что у детей нужно достаточно четко обследовать, ставить диагноз и решать вопрос хирургическая или терапевтическая тактика и дальше наблюдать такого ребенка. Ну и надеюсь, что я вас заинтересовал этим вопросом. Еще раз, если что, обратитесь к гайдлайнам по лечению апноэ сна у детей. Ну а дополнительную информацию вообще о расстройствах сна вы можете почерпнуть на моем персональном сайте, видеоканале, ну или посмотреть мою клинику, Центр медицины сна, клиники реабилитации в Хамовниках. Удачи всем, хорошего сна вам и вашим детям.